Доброго дня вам, якщо його можна назвати добрим, чи чуєте ви нас? Добрий день. Його, звісно, складно називати ні назвати добрим нього, але плохої. Скажіть, зараз триває, ми так розуміємо засідання, чи вже винесли якесь рішення судді? Чи ви чи зараз перерва, чи ви чекаєте лише на засідання? І як ви думаєте, яким буде висновок суддів? А, суд уже закончился. Мы получили, мы получили решение суда. Все три участника имеют одну и, ту же, одну и ту же санкцию, которую суд для нас принял. Это, это 40 часов исправительно-трудовых работ, которые были предъявлены всем участникам так что, к счастью, нам не было предменена санкция штрафа. Это вот одно из позитивных вот решений суда. Но суд надо понимать, что не взял во внимание ни, ни один довод нас как обвиняемых и нашего защитника адвоката. То есть суд признал, что на территории Крыма и на территории России ай, Символика Украины является экстремистской символикой, запрещенной символикой. Так что в, своих, в результате дела была указана статья на экстремистскую символику, так что ну подтвердили они молодцы, можно сказать. Uh -huh. Леоніда, як ви самі це рішення розцінюєте, ваш колега сказав, що це все виглядає як фарс. Ви якої думки дотримуєтеся? Ви просто ж прийшли вшанувати пам'ять ну, українського відомого у всьому світі, насправді, якому стоять у всьому світі пам'ятники, поета, письменника і художника Тараса Шевченка. Чогось поганого ну, ми принаймні в цьому бачити не можемо. А от як це бачила, бачила російська фрі. мида в тему что-то спахана мы до конца не разумеем ну конечно у здравый смысл сегодня не смог но победить ну это к сожалению угу. ну что братья власти заинтересованы, чтобы сегодня продемонстрировать всем инакомыслящим свою силу такой способ они показали что люди которые будут приходить и к памятникам украинских писателей, деятелей, с украинской символикой обязательно понесут свое наказание. Конечно, это глупо ну, с их стороны. Но что имеем, то имеем. Леоніде, чи після цієї акції ви будете якось продовжувати, не знаю, показувати де-небудь взагалі український прапор? А чи все ж таки зупинитися? І що ви хотіли цією акцією сказати? Я розумію, що вшановували пам'ять Шевченка, але тим не менше, ви, напевне, думали про те, що це так просто не минеться вам. Ні, звісно, ми мы... вбило так пройти такі, що як Власть не даст нам спокойно провести э, День памяти Тараса Григорьевича, как устроить какую-то провокацию, но мы не думали, что власть настолько слабо себя выставит, чтобы использовать непонятно какие э, придуманные обвинения против нас. Но понятно, что в Крыму надо создавать украинское общество и мы будем над этим работать э, все как бы еще впереди. Леоніде, останнє запитання до вас. Як ви зараз ставитеся до української влади, до влади ну, Києва, можна так сказати, яка, ну, яку часто кримські активісти звинувачують, тому що вона фактично покинула своїх громадян на призволяще? Якого захисту ви зараз потребуєте від української влади? Ну ми, от на, в реальності, навіть. Столкнувшись с проблемами законов Российской Федерации, мы не ощутили даже какой-то моральной поддержки от украинского государства, в отличие от людей, которые постоянно нас поддерживали, даже просто помогая нам ну, держать боевой дух в такой сложной ситуации, украинская власть ничего не делала. Поэтому надо как бы менять подходы к Крыму, надо вырабатывать какую-то стратегию работы с Крымом, все-таки все закрыть границы, это не выход из сложившейся ситуации. Дуже дякую вам.